В автосалон. Так, надо позвонить Сереге. Спросить, отвезет на этом, на своей машине. Алло, Сереж. Алло. Что хотел? Ты можешь меня отвезти в автосалон? Да, конечно, могу. А во сколько? Ну, если можно, то сейчас. Хорошо, сейчас приеду. Пока. Пока. Так, блин, когда же он не приедет? Сейчас, наверное, сейчас. Я уже слышу его саб. Поехали! Ой, приехали! Фу, наконец-то приехали. Эй, Лех, ты выходишь? Да, выхожу, сейчас, подожди. Эй, -э -э -э. Блин, сейчас ножки ну, зашнурую, подожди. Вот, все. Ладно, я пошел. Я, я, тебе позвоню, когда за мной заехать. Я тут подожду. Сейчас. Ну, ладно, пошли. Здравствуйте. Здравствуйте. Что вы хотите? Ну, я хотел купить автомобиль, такой недорогой, из тазиков. Могу вам предложить вас 21010. Заманчиво. Ну или вас 2108. Можно мне вас 21010 Да, он элитный. У него ламба двери. Давайте откроем. Фух, открылись. Ну что, я могу сесть в машину? Да, садитесь. О, Карлос, привет. Привет, классная у тебя десятка. М -м, класс. Ну Давай я тебе покажу мои самбуферы. Давай, сейчас я выйду. Подожди. Ух, пошли. Так, идем, идем, идем. Сейчас за машину поверни. Уферищи. Капец. Ну. Ой, ой, ой. Ой. Классно. Ну, я пошла в свою машину. Хорошо. Фу Ладно, Карлос, я пошел домой. Хорошо, пока. Фух. Так, я пошел домой. Пока.